Наверное, каждый из вас сталкивался с железнодорожным транспортом. Со стуком колес поезда у каждого связаны свои особые воспоминания. Чаще всего это продолжительные поездки на отдых к морю, в детский лагерь или в гости к бабушкам. Ритмичный стук колес – это первое, что у нас ассоциируется с поездом. А знаете ли вы, что же стучит во время езды поезда? Стук во время движения поезда появляется из-за перекатывания колес по рельсам. Но колеса круглые, а рельсы ровные. В чем же причина? Почему стучат колеса поезда? С появлением железной дороги стало намного легче путешествовать на дальние расстояния, перевозить большой и тяжелый груз. Из одного места в другое практически по всей нашей планете тянутся бесконечные железные пути. А чтобы поезда могли перевозить пассажиров и груз в разные города и страны, было условлено строить для них одинаковые пути, изготавливать рельсы по строго установленным размерам. Эти размеры оговаривает государственный стандарт – ГОСТ. Невозможно сделать, перевести и установить бесконечно длинные рельсы, поэтому их производят на заводах специальной длиной 25 и 12,5 метров. Из таких кусочков и собирают длинные магистрали. И делают это, специально оставляя между соседними участками рельсов небольшие промежутки – зазоры. Зазор нужен для того, чтобы в жаркое время года рельсам было куда расширяться. Они не упирались друг в друга и не выгибались, чтобы избежать аварий. В холодное время года этот зазор увеличивается еще больше. Когда колесо поезда проезжает место стыка двух соседних рельсов, мы слышим всем знакомый стук. Посмотрим подробнее. Колесо поезда катится по рельсе и касается ее в одной точке. Когда колесо подъезжает к концу первого участка рельсы, она немного прогибается, потому что на нее давит очень тяжелый вагон. Колесо ударяется о вторую рельсу и со стуком запрыгивает на нее. В момент столкновения мы слышим знакомый нам стук. Потом подъезжает следующая пара колес, и звук снова повторяется. Посмотрим еще раз. Теперь ты знаешь. В последнее время отечественное железнодорожное строительство равняется на опыт заграничных соседей и использует укладку бесстыковых путей. Рельсы свариваются друг с другом в рельсовые плети очень большой длины. Расстояние между рельсовыми стыками увеличивается, и стука на этом пути не слышно. Понравился ролик? Ставь лайк и подписывайся на канал.